Ребят, решили записать еще одно видео о наболевшем, так сказать. Все УАЗоводы знают проблему с педалью сцепления. Она издает очень противные звуки. Сейчас мы с Денисом попробуем с этим побороться и покажем вам, что нужно сделать, чтобы от этого избавиться. Скрипело. Берем алюминиевую смазку. Угу. Попробуем побрызгать все соединительные там подвесной, втулочки, шток пробрызгаем, который ходит через резинку. Возможно, он дает скрип такой. Ну попробуем сейчас, посмотрим, будет результат. Нет. Ох, кипит. Так. Ну все, сейчас поработать надо педальку. Красота. На ручке вообще огонь. Понажимайте. Тишина. Надо в процессе уже будет. Спасибо вам, добрый человек.